Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Гвардио. Я сегодня хочу, возможно, попробовать поиграть через нового вот этого берсерка, но не знаю, получится у меня или нет. А так, у меня есть план. И буду его пытаться придерживаться. Это играть через зверей плюс кунг-фу. Ну, посмотрим, как оно у меня получится это сделать. Потому что мне бы хотелось действительно сыграть через этого нового тролля и посмотреть всю его мощь. Насколько он импактовый, насколько не импактовый. К сожалению, у него там пассивка срабатывает там с некоторым шансом, но хочу сказать, что если вы его соберете в двойку, закинете ему агоним, и будет у вас хорошие шмотки, то это такая машина для убийств, там каждую секунду топоры летят. Это такая просто заноза в одном месте, этот тролль-берсерк новый. Он действительно прикольный стал. Ничего себе. Не, ну я такое заблочу. Брать, не брать, брать, не брать этот предмет. Брать или не брать этот предмет? Вот в чем вопрос. Есть и гида. Но если я буду через Манки Кинга играть, то мне лучше палку взять. Хотя на его баню. Я лучше возьму универсальные предметы, как я всегда беру. Это колечко плюс мана 40. Мало ли мне придет Марси ранее в двойку, я закину ей предметы. И намного импактнее будет для нее эти предметы, нежели какая-то там палка, либо колдовская шкатулка. Кстати, скорее всего, я сейчас Клокверка продам. Так, ману плюс 40. Ману плюс 40. О, отлично. Отлично. Пока что все идет как надо. На мгновение я подумал, что, блин, может все-таки заблочить. Через блок потом купить их. Вот на мгновение я подумал. А вот как... Надеюсь, это была не ошибка, короче. И я надеюсь, что мне хотя бы пандочка какая-то придет ранее. Придет ранее панда, будет намного лучше. Хочу эту. Хитреца хочу. Давно я хитреца не видел уже. Ого. Ого. Видно, не я один такой, кому повезло. У чувака Эгида в двойку со старта. Эгида в двойку со старта, это, извините меня, это такая машина. Это даже лучше, чем у меня сейчас стол. Но это жестко. Если у него еще хорошие там предметы, то он меня просто испепелит. Плюс у него полуорки. Ну ладно, посмотрим, в принципе. Посмотрим, посмотрим, посмотрим. Может, мне сейчас резак двойку с старта придет, и там у меня будет в разы сильнее стол, нежели у него. Короче, хочу поиграть либо же через Манки Кинга, либо же хочу я поиграть через этого тролля нового. Но в целом, пока что у меня есть идея, это сыграть через зверей, через кунг-фу. Так как еще и панда мне со старта пришла, то и в принципе такой старт более-менее хороший, то в принципе реально можно попробовать через зверей сыграть. Сыграем через зверей, поставим кунг-фу. Там, если мантия упадет, то, естественно, я в этого тролля его закину. Ну да, в принципе, мне 10 уровня будет достаточно с этим троллем. То есть, смотрите, я беру 10 уровень. У меня будет синергия кунг-фу, у меня будет синергия зверей. И плюс вот этот тролль будет. Я мантию закину в этого тролля. Если, конечно, он придет. Либо же я уже буду играть до Талова через Марси, либо же через Манки Кинга. То есть, посмотрим, через кого я буду играть. Потому что я сейчас загадаю заранее, а работать не будет, как я хочу. Поставил цемку со старта, чтобы немного маны порегенить. Жалко, конечно, у меня сейчас нету бафа гоблинов и меков. Обидненько немножко, Но, что не делается, то к лучшему. Есть такая поговорка. Так, ну такое я уже одобряю. Такое я уже одобряю. Так. Я, наверное, острый наручи пока оставлю в резаке. И ману плюс 40 тоже оставлю в резаке. Хотелось бы, конечно, мне усиление. Мне бы хотелось, чтобы еще и Клокверк с Тинкером пришли. Халявные роллы — это и есть халявные роллы. Благо у него хотя бы предметы не такие уж и хорошие у этого чувака, который с эгидой в двойку. Например, если бы у него сейчас был бы дискорд и магический посох, то, скорее всего, он бы всех моих ваншотал тут. Эгида в двойку — это прям в действительности машина для убийства. Разваливать она будет нечего делать. Дрим играет через лустрик. Окей. Ну тут как бы никто не играет на лустрике. Почему бы ему не сделать жрецов?
Странно. Не знаю, может поставить этого жреца тут? Или продать, может их просто выйти в 10 монет. 100% я вижу, здесь воины собираются. Но воины, кстати, это не особо приятная синергия против меня будет. Но так как я буду играть через зверей плюс в кунг-фу, мне как-то на воинов будет немного плевать. Главное, чтобы этот воин не был с хорошими предметами. Потому что если у него будут хорошие предметы, то он мне разорвет кабинет и все, и делай, что хочешь. Ну, блин, хочется этот тролля берсерка взять. 900 урона с топоров, шанс срабатывания 30%. Но в реалиях намного чаще срабатывают. Вот гадалки не хотите, в реалиях намного чаще срабатывают. Плюс у него скорость атаки 0.8, это, извините меня, это самая быстрая скорость атаки, не считая алхимика. Быстрее не найдете вы. Самая быстрая рука на Диком Западе. Я же заговорился, когда сказал. То, что у меня две цветки, это, конечно, круто. Можно было бы, знаете, как сделать? Взять уровень. И можно было бы поставить двух цветок пока что. То есть вот так вот сделать. Во. Во. Сейчас у меня на цветки будут так на лицо прыгать им. Это будет хорошо. У меня сейчас баф гоблина, баф цвет, баф мехов. Главное, чтобы повезло с роллами. И я смог апгрейднуться. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Чпуник. Не, ну она жестко прыгает на лицо так. В действительности приседает хорошенечко. Это как-то я играл против типа. Серьезно? Ого. А так можно было? А так реально можно было? Сказать, что в шоке, это все равно, что ничего не сказать. Может, мне сейчас и Марси придет в двойку? Сейчас приходит такая Марси в двойку, и все. Все замечательно становится. Я, кстати, наверное, баф гоблинов расформирую. Не знаю, возможно, я сделал сейчас ошибку, а возможно, нет. Все-таки баф гоблинов как-никак не дает какой-то хаприген. Как мне только что повезло. А неплохо цвета импакта так вносит, вы видели? Просто только что 3 раза прыжочек. Ух ты, еще и деньги заработал. Еще и деньги с него стырил. Да, чисто. Немножко содрал денежки с молодого. Так, ну в принципе, я сейчас на мобах оставлю еще, наверное, гоблинов-мехов. Ах ты ж какой. Кто вдруг не понимает, что он написал? Он написал, что твоя мама ужасная. Ах ты ж. Не, но за такие слова его нужно наказать. За такие слова его нужно по-любому наказать, потому что это, ну, ни в какие рамки не годится. Я думаю, все это прекрасно понимают. Ну что, я уверен, что он поплатится сейчас за свои слова. Мне в самом деле еще и клевер нужен с первого тира. Потому что если играю через кунг-фу, то клевер первого тира это идеальная шмотка. Та шмотка, которую просто доктор прописал, которую единственная шмотка, которая увеличивает шанс срабатывания синергии кунг-фу. Это единственная маткевная шмотка. Поэтому, если есть возможность не скипать этот клевер, то его не скипаем, естественно. Но пока что мне предметы эти все нужны. Я надеюсь, что мне Марси в двойку придет. Не, ну за такой базар его точно нужно будет сейчас испепелить. Молот грома это отличная тема. Пока что, как-то слишком все хорошо. Где-то будет подвох, но где непонятно. Вот, ей-богу, где-то будет подвох. Вот где только. Где будет этот подвох, откуда он меня будет ждать, с какого угла и тому подобное. Я думаю, в скором времени мы это выясним, но... Давно мне так со старта хорошо не приходило. У меня даже винстрик есть какой-никакой. И если я сейчас быстро себе соберу 50 монет, благодаря этому винстрику, то это будет вообще просто какая-то пушечка. Чпуньк. Ну, урона просто космически много. Урона в действительности космически много.
Апгрейд резака. Отлично. Так, вот так вот шмотки перекинем сейчас. Я, в принципе, могу Манки Кинга поставить. Сейчас отдам ему молот. Вот этот. Тебе пока оставлю там блинк, все дела. О, я только что такой фейл чуть не сделал. Я чуть этого не продал, Манки Кинга. Я его хотел убрать со стола, я такой думаю, да, бесполезная фигура, зачем она надо, давай продам. И по итогу я чуть ее не продал. Я пока, наверное, блинк плюс ману 40 оставлю в цветке, либо же не оставлять, может все-таки перекинуть в цветку. Ой, с цветки в Марсе. Сейчас посмотрим. Если все будет более-менее хорошо. Ну, мана-реген пока что вроде бы нормальный. Но это, наверное, из-за того, что у меня сработали молнии, судя по урону, которому носится. Не, ну Марси в двойку со старта это то, что доктор прописал. Такое мне нравится. Так, еще и рыжий лис пришел. Пока что все идет по плану. Я бы в целом мог уже выставить синергию кунг-фу. И через синергию кунг-фу играть. Стоит ли оно того или не стоит? Жалко, усиления никакого нету. Да, я, наверное, буду играть сейчас через синергию уже кунг-фу. Я, во-первых, выйду в денежки. Я как-то в синергию кунг-фу намного больше верю, нежели в какую-то иную синергию. Все-таки ваншоты это ваншоты. Плюс тут есть воины, которые, ну, неприятны для меня, да. Ух ты. Единственное, чего мне сейчас не хватает, так это в действительности клевера. Вот был бы клевер, было бы прям... О, еще один винстрик сбил. Чисто уже два винстрика сбил. Сюда. Я, кстати, если что, морскую продал, а не Грангеральда. Грангеральд мне больше благоволит. Грангеральд может стырить... Ой, короче, какой Грангеральд? Это будет Рубик. Это будет Рубик из Доты. В общем, Рубик из Доты может способность хорошую и полезную стырить. Хорошую и полезную способность стырить. Вот это комбинация слов. Вот эта фраза получилась. Да. Не нравится мне, что здесь два мага собирается. И мне не нравится, что чел тоже собирает себе зверей. И вот не дают мне поиграть на том, что я хочу. Все время кто-то тырит мою комбинацию. Надеюсь, он хотя бы не будет через кунг-фу играть, потому что кунг-фу это мое. Не отдам кунг-фу. Кайфарики, чисто. Вот такое я люблю. Я думаю, многие такое любят. Я бы мог сейчас поставить... Не, ну на 8 уровне я, наверное, поставлю 4 зверя. Как-никак это уже будет плюс 30 урону. А я напоминаю, вдруг кто не знает, синергия кунг-фу работает следующим образом. Чем больше у вас урона с руки, тем, соответственно, больше шанс срабатывания синергии кунг-фу. Чем меньше у противника хп, тем тоже, естественно, синергия кунг-фу имеет больше шанс срабатывания. Но если вы еще и докинете сюда клевер, то это все перемножится на этот клевер. И поэтому я говорю, клевер это must-have шмотка для синергии кунг-фу. Поэтому, если есть возможность, мы ее не скипаем. Старт реально пока у меня шикарный. Единственное, что не шикарно, это то, что чел уже лондруида себе нашел на 7 уровне. Но мне грех говорить, я Манки Кинга нашел. На самом деле я удивлен, что мне Манки Кинг пришел так рано. Еще и такие полезные шмотки упали. По-любому где-то будет какой-то подвох. Вот по-любому. Вот уверен. Не может быть так все хорошо. Не, ну это то, что надо. Мана. Ну, по идее, я возьму ману. Вот так сейчас закинут предметы. Смотрите, у меня Марси сразу прыгнет, у нее будет фуловая мана, и она сразу ее активирует. Я, короче, решил выйти из инкама. Вот только сейчас надо подумать, стоит ли мне... Там фуловый эльф собрался через волшебников. Это хоть и не такая заноза, ну, прям, ну, не совсем огромная проблема для меня, но из-за того, что нету ни маленького МКБ, ни большого МКБ, плюс он тырит мою Марси,
Ну, короче, проблемы создает он мне. Искусственно создает проблемы. Это плохо. Это, к сожалению, плохо. Он делает мне конкуренцию на Марсе, и я надеюсь, что он отлетит намного быстрее, чем это возможно. Не знаю, я, наверное, в уровень хочу идти, либо улучшить свой стол. У меня сейчас шанс на фиолетовую фигуру 15%. Я думаю. Я, наверное, на 9 буду ролиться, а сейчас буду брать уровень. На 9 уровне у меня будет шанс на фиолетовую фигуру 20%. И там я, соответственно, Манки Кинга соберу и все остальное. Ну еще я смогу поставить фул зверей. Но то, что Дрим полностью сейчас сроливается, это хорошо. Надеюсь, он вылетит. И довольно-таки быстро вылетит. Так, у чела снова винстрик. Он снова, наверное, хочет его мне подарить. Надеюсь на это. Я очень надеюсь на это, то, что он хочет мне винстрик подарить. В душе проснулась такая, знаете, такая интересная натура. Так, кто это? О! Сюда винстрик. Ну да, у меня стол намного сильнее его, плюс у меня синергия кунг-фу, чел палку закинул, нормально там все произошло. Сюда. Кайф. Вот такой старт я люблю. Я думаю, кто такой старт не любит. Я думаю, все любят такой старт. Когда у вас винстрик, когда у вас все более-менее хорошо, когда у вас идет все по плану, то, что вы хотели. Ну, кстати, чтобы играть через тролля берсерка, мне понадобится 10 уровень. «16 монет. О, 9 воинов. 9 воинов это проблема. Вот эти 9 воинов, он может у меня сейчас забрать винстрик. Чё ж делать? Нет. Нет! Нет! У чела на вайпере возвратка. Возвратка второго тира. А когда ты играешь на кунг-фу, это ж, ну вот, прям такая заноза. Проиграл? Я понял. Битва Ливонов. Но у меня хп больше, я должен его вынести. Единственное... А знаете, что... Короче, я его сейчас вынесу чисто из-за того, что у меня есть синергия демонов, рабочая на Леоне. Если бы у меня синергия демонов не работала на Леоне, то я бы проиграл этот раунд, потому что он бы меня возвраткой убил. Вот это вот мне повезло, то, что я сейчас не ломал синергию демонов. Вот прикиньте, один момент решил сейчас игру. Ну как игру? Конкретно раунд точно решил. Конкретно один раунд он точно... О, отлично. Так, все сюда. Панду. Продать, не продать, продать, не продать. Ну, вообще, продать бы эту панду. Она мне особо не нужна уже, эта панда. Хотя она... Нет. Маг, не души. Не души, говорю. Умри. Хорошо. Ух, как это на тоненького было? Боже, меня уже выносят все, поэтому мне надо, наверное, стол улучшать. Что я, наверное, и делать буду. Свен пришел. Но Свен это такое. Хотя, на самом деле, можно было бы здесь, знаете, какую синергию сделать? Это драконы, ведьмаки плюс Свен Керри. Но хочется что-то необычное, что-то прикольное такое. Притом я давно не играл на кунг-фу. Я как-то вообще на кунг-фу перестал особо играть последним временем. Не знаю из-за чего и с чем связано. То, что там звери-полуорки полные, это не радует. Короче, продал эту уже панду. Я лучше выставлю полных зверей.
У меня будет намного больше урона, плюс я буду снижать уязвимость. И буду прям выносить... Отлично. Этот предмет, чтобы вы понимали, максимально отличный для Манки Кинга. Теперь главное, чтобы он ко мне приходил только. Потому что пока что он не намерен ко мне приходить. В принципе, дефолтная ситуация, то, о чем я говорил, Лонрида нет. Шанс 20% на фиолетовую фигуру, но Лонрида у меня нет. Я, кстати, наверное, эти предметы сейчас отдам Манки Кинга на скорость атаки. Там молнии плюс кристалл призрака, потому что эти предметы особо они мне не нужны. Я, кстати, хочу клевер найти. Клевер дай. Ладно, хп подойдет. Короче, предметы на скорость атаки я дал Манки Кинга, потому что у него есть палка. Это как контроль, это как урон. Минус в том, что там есть и воин с возвраткой. Вот воин с возвраткой это тот чел, который будет меня ваншотать. А, ну еще и эльф есть. Еще есть эльф, к сожалению, но... Ну, с эльфом, я думаю... Ну да, проблем не будет. Отлично. Отлично. Что может быть прекраснее, чем выносить эльфа? Давно я Манки Кинга не керил через керри шмотки. Думаю, будет весело. Ух ты. 22 раунд, наконец-то ко мне пришел лутруид. Обалдеть. Обалдеть. Я, короче, поставил ничью лундруида не просто так. Во-первых, это друиды. Во-вторых, это какой-никакой, но отхил. В-третьих, это лундруид суммонит. Плюс одна фигура. Так, минус один, отлично. Отлично. А это, по-моему, тот, не тот, которого я опасался. Так, Манки Кинга я сейчас улучшу. Сейчас я дам ему предметы, наверное. В принципе, у меня там только острые наручи. Но острые наручи я не особо хочу отдавать. Чел там Аэма собирает через воинов. Ладно, я отдам пока острые наручи ВМа. Ой, ВМа. В Манки Кинга. Ого. Ого! Я проиграл. Угу. Угу. Да, и скрытые прокнули у него. Ну, ничего страшного. У него 10 хп осталось. В принципе, я думаю, что в скором времени там закончится его игра. Хотя на самом деле, на 10 хп с такой мартреткой он может спокойно вытащить, если ему сейчас пару хороших предметов упадет. То есть ему маска там 5-го тира упадет, что-то еще такое. Кстати, надо МКБ попробовать найти. Башер хорошо. Колечко это хорошо. Но колечко мне не надо, потому что там есть зверь. И, естественно, там есть воин. Ну, цепочка мне тем более не нужна была. Ну, по итогу цепочка появилась. Спасибо. Спасибо. Похавал. Замечательно похавал. Не, хотя цепочка нормально только что так урона нанесла. Чит... Я так понимаю, мне все сейчас пинать будут или как? О, спасибо. Хоть это Марси пришло несколько раз. Не знаю, мне надо попробовать Марси найти. Наверное, на следующем раунде я буду полностью ролиться и находить Марси. Сейчас буду играть в одну цель, поэтому я отдам пока предметы Марси, в нее как-то больше верю, чем Манки Кинга. В нее я как-то больше верю, чем в Манки Кинга. Там есть маг.
Маг, конечно, может для меня составить проблему, потому что у меня никакой магической защиты нету. А я, знаете, я на этом научен. Недооценивать мага это плохо, поэтому мне либо сейчас бусы нужны, либо шар бездны. Одно из двух. А еще и взгляд. Есть еще взгляд Азеса. Ладно. Я сделал, если что, это не просто так. Я хотел бы взять взгляд Азеса, так как этот предмет был бы идеален. Но я взял шар бездны. Сколько раз я уже играл против магов, и именно маг создавал мне дичайшие проблемы, потому что у меня не было никакой магической защиты, и меня тупо маг выносил, и все. А потом я шар бездны не смог найти, и БКБ не смог найти, и все. И ГГ. Поэтому я лучше возьму шар бездны, потом я этот предмет переработаю, хотя на самом деле и взгляд Азеса был идеальный для меня предмет. Но мага я опасаюсь. Маг может до конца выжить, если никто его не будет контрить. Если никто не возьмет его в расчет о том, что он может хоть какую-то конкуренцию составлять, то, скорее всего, он может даже топ-1 занять. Не просто так я это говорю, потому что сколько раз уже такое было, когда я недооценил мага, и маг меня взял и вынес. Есть, конечно, еще 6 зверей. Не знаю, попробую закирить пока что Манки Кинга. У меня есть хорошие шмотки. Хотя на самом деле я не особо этого хочу делать. Так, Джилям. Вот, знаете, закон подлости. Вот закон подлости в прямом эфире без смс-регистрации. Знаете почему? Потому что, когда против вас Манки Кинг, он палку кидает куда надо. Когда ты играешь за Манки Кинга, этот многоуважаемый человек кидает эту палку куда не надо. Такой бред. Меня это бесит немного. Бесит то, что вражеский Манки Кинг кидает палку в твою толпу, а ты не можешь кинуть эту палку куда надо. Кстати, начала возвратка, это плохо. Вот эта возвратка, она всю малину портит мне. Она работает 5 секунд. В это время кунг-фу может сработать и просто ваншотать моего Манки Кинга. Во. Не, ну тут Манки Кинг не должен своей палкой промазать. От слова совсем. Опасался мага, по итогу мага вынес. Нормально, нормально. Так. Давай Марси. Марси. Лондруид хорошо, но Марси лучше. Спасибо. Всего лишь 30 монет потратил. Хорошее вложение. На самом деле можно сейчас в нее киришмонки закинуть. Как по мне, она будет намного мощнее. Просто там еще есть и безоруж. А против этого безоружия у меня ничего нет. Там еще и вайпер собрался. Клевер. Так, клевер это отлично. Клевер мы берем. Клевер это хороший и нужный предмет. Там, кстати, чел на убийцах через мартретку тащит. Уже имеет винстрик. Скорее всего, он может меня пованшотать. Вот я опасаюсь самого жесткого этого воина, потому что у него есть вайпер. Еще неправильно поставил, боже! Походу на МК я зря наговаривал, потому что благодаря ему я сейчас вынес этого воина. Так как Марси сама себя уничтожила. Еще панда пришла. Спасибо, конечно, но мне уже не нужна эта панда. Короче, если бы только что Манки Кинг немножко не туда кинул свою палку, я бы откис. Ну-ка, я лучше поменяю местами сейчас по той лишь причине, что
Я не хочу, чтобы моя Марси умирала настолько быстро и неэффективно использовала себя. Потому что это бред. Мне не нравится этот эльф. Он еще и магов собирает зачем-то. Играл бы, хотя... Вот этот зверь, у него жесткие там предметы. Отлично. Сказать, что это хорошо, это ничего не сказать. Все, давай, в next. Самая большая моя проблема сейчас закончилась на тебе. Отлично. Отлично. Но, наверное, уже нет смысла играть через этого берсерка. Скорее всего, игра уже скоро закончится. У меня очень сильный стол. Не знаю, имеет смысл, не имеет смысл же это делать, этого берсерка. Не буду. Я лучше запишу отдельный ролик с этим берсерком, но чуть попозже. Сейчас я вот буду играть конкретно на синергию кунг-фу, потому что я уже как бы собираюсь под синергию кунг-фу, хотя на самом деле Monkey King плюс это... Не, ну можно было бы тролля оставить. Мало ли мне бы сейчас мантия упала. Хотя, даже если мантия упадет, то я бы отдал это рыжему лису. Как-никак он прокрутится, и там будет вероятность срабатывания кунг-фу у него. Там плюс куча тычек летит, когда он способность узнет. Так, ну что там по шмоточкам? В принципе, можно было бы взять клинок тени, но нет. Закон подлости. Закон подлости. Вот серьезно, закон подлости. То есть, если бы я хотел целенаправленно найти эту мантию, я бы ее в жизни не нашел. А тут с рандомного сундука мне, как, знаете, как барская подача. Да. Мне бы, конечно, Лон Рида апнуть. Очень бы хотелось его в троечку увидеть. Свен хорошо идет. Вот, знаете, Джекира идет. Да. Короче, если бы я играл сейчас через Свена Ведьмаков, то мне бы так не приходило. Зубы ставить не буду. Дорого. Дорого. Невыгодно ставить свои зубы. Ну вот хорошо, что я сейчас не взял клинок тени. Да, это скорость атаки, да, это все такое, но посмотрите, у него там, во-первых, тролль, у него безоружие всякие, у него там... Ну, самое главное... А как ты меня так разорвал? Алло, молодой. Как это произошло? А, это ж воин, точно. Тьфу, я забыл. Там у Вайпера возвратка. Я-то думал только что, каким образом он меня вынес. Ну, почти вынес. Он мне много снес, в действительности. И что брать? Щит как бы был бы прикольный предмет. Но тут как бы нету моментального урона, и смысл мне от этого щита, он минимальный становится. Хотя там есть возвратки всякие, вот эти вот обезоружия. У него жесткий тролль там. Я возьму щит. Возьму щит, мало ли. В действительности мало ли. Как же мне сейчас повезло. Во-первых, ваншоты сработали. Во-вторых, Манки Кинг закинул свою палку в толпу, когда они прессовали мою Марси. Чисто Супермен на минималках. Супер Манки Кинг. Ну, тяжелая игра. У этого зверя, который играет через тролля берсерка, у него хорошие предметы. У него прям добротные предметы. Я бы даже сказал, что у него предметы намного лучше, чем у меня. Я сейчас, кстати, отдам, если что, эти предметы у Манки Кинга. Надеюсь, эта ошибка не будет и не будет ключевым, скажем так, фактором.
Отдал я эти предметы в Манки Кинга по той лишь причине, что обезоружь на Марсе прилетает. И Марсе 5 секунд АФК стоит. И вот чтобы этот момент решить... Нет! Пропади, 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 возвратка уже. А, понял. Мне нужно МКБ. Мне нужно МКБ. Я только что по Эмо не попадал, потому что не было МКБ. Плюс там есть еще и Вайпер есть, который... Ну, заноза в одном месте, это уж точно. Жесткий тролль, конечно. Как-то... Ну да, там хорошие у него предметы. Ему только маски 5-го тира не хватает и бессмертия. Вот два этих предмета он находит, и все, он будет выносить прям дичайше. А мне нужно МКБ. Без МКБ у меня будет проблема. Без МКБ у меня будут проблемы. Неприятно. Фу. Все, пока. Вот эта заноза на войне закончилась. Наконец-то. Наконец-то. Я, кстати, сейчас буду предметы ролить. Надо будет еще грамотную расстановку сделать, но надо будет немножечко как-то не кучно сделать. У него вот этот тролль, он жесткий. Жесткий он из-за того, что у него 0,8 скорость атаки. Это самая быстрая скорость атаки, не считая алхимика под его способностью. И каждый его предмет, который дает скорость атаки, он увеличивается в такие, ну, он жестко добавляет. Намного больше, чем к любому другому персонажу. Не знаю, я думаю мантию скипнуть, но не особо хочется. Все-таки рыжий лис имеет шанс срабатывания синергии кунг-фу. Под его способностью он может нормально так прокатить по всем. Поэтому такое как-то. О, МКБ. МКБ надо брать, как по мне. МКБ надо брать. По-любому надо брать. Там есть обезоружь, есть... Ну, короче, неприятные предметы там есть. Молнии. Клевер я скипать не буду. Два предмета очень хороших. Во-первых, Мьёльнир. Мьёльнир сейчас работал бы как алое сердце, которое вывели из игры. Его я возьму, естественно. Его я взял, хотя на самом деле, возможно, мне стоило бы взять бессмертие. Возможно, ошибку сделал, а возможно, не сделал ошибку. Но это мы сейчас проверим, узнаем и почувствуем как бы на себе. Ошибка это или не ошибка. МК, только кастани палку как надо, я тебя молю. ХП регена нет. Вроде все хорошо, но ХП регена нет. Маски 5-го тира не хватает. Надо расстановку поменять. Сейчас поменяю расстановку. Главное дожить до 40-го раунда. Чтобы на 40-м раунде я смог спокойно найти маску. Хотя на самом деле, если я могу не успеть найти эту маску. Я могу не успеть найти эту маску. Но жесткий тролль. Но он только что выжил чисто из-за того, что у него есть бессмертие. Просто из-за этого. Ей-богу, не знаю, как он кастует эту палку. Все, пока. Я по-любому запишу этого тролля. По-любому. Вот такие у него предметы, тем не менее, когда срабатывает его способность, как же он больно бьет. Дико. Это дико. Ну,
Была хорошая каточка, хоть у меня был идеальнейший старт на самом-то деле, но тем не менее он мог меня спокойно вынести. Прям без напряга спокойно мог вынести меня. Мне повезло, что ему тролль не пришел в двойку. Я думаю, если бы ему тролль в двойку пришел, то он бы меня вынес. Но тоже у меня не очень хорошие предметы были. Я в действительности считаю, что у меня не очень хорошие предметы, потому что в идеале мне нужна была маска, Мьёльнир, бессмертие, щит пятого тира, третьего тира, вот этот кристалл призрака, если играть через Манки Кинга, а так можно его вообще скипнуть, этот предметы, и МКБ. Все, вот такие вот предметы мне бы необходимы были. Ну, плюс еще БКБ, это чисто, чтобы дебафы себя скидывать. Ну, в принципе, катка реально прикольная была. Так вот, вернусь к Мьёльниру, я не договорил, там такой эпичный момент был, посмотреть, что происходит. По поводу Мьёльнира. Многие не знают о том, что Мьёльнир, он работает, когда вы даже не бьете. То есть, если вас бьют, есть шанс, что сработает эта молния. И когда вы закидываете в синергию кунг-фу, я напомню, у синергии кунг-фу есть один момент. Она уничтожает предметами. То есть, вы закидываете радик, всякие возвратки и тому подобное. И эти предметы имеют шанс, что сработает синергия кунг-фу. Поэтому она как может снизить хп, так и ваншотнуть. И поэтому, когда у вас есть Мьёльнир, то, соответственно, когда вас бьют, есть возможность, что сработает молния. А раз сработала молния, есть возможность, что сработает синергия кунг-фу. Как-то так. В принципе, больше по катке мне нечего добавить. Это была реально прикольная катка и довольно-таки лайтовая для меня. Ну как лайтовая? В лейте уже не так лайтово было. Все-таки, мне кажется, лучше играть... Вот мне Марси почти ранняя пришла в тройку. Вот лучше бы я играл через нее, а потом все-таки взял бы этого тролля. Хотя я на самом деле его один раз увидел за всю игру. То есть, ну, он мне один пришел. Если бы их пришло два, то я бы еще мог как-то и в двойку собрать, там докинуть ему пару предметов, и было бы замечательно. Вот, понимаете, в чем загвоздка? Если бы я играл через этого тролля, мне по-любому нужна была бы мантия. Но по закону подлости мантия бы мне не пришла. Зато как я только его продал, и только эту шмотку рольнул, сразу пала мантия. Как-то так. Ну, в принципе, все. Всем спасибо за просмотр. Не забудьте оставить свой лайк, комментарий, а также подписаться на мои каналы. Ссылка на мой телеграм-канал закреплена в комментариях. Всем удачи!